Привет! Меня зовут Настя. И сегодня я вам расскажу э, про... Э, это вообще-то мое первое видео на моем канале но сегодня я вам расскажу про Лала Лопси -Ла Лупси сладкоежку и про аксессуары, которые к ней шли. Так, начнем. Вот такая сладкоежка. Конечно, у нее болтаются ноги. Руки не крутятся, только вперед-назад. Голова крутится. Она, кстати, снимается, но я ее снимать не буду. Надевается. А волосы у нее рыжие. Коротенькие, сзади такие закрученные. На голове как будто тортик, шляпку и два розовых бантики. На глаз, конечно, пуговички, ротик, щечки розовенькие. Э -э у нее также вот такие вот кеды красные и с белыми веревочками. Белые носки и розовые колготки. Теперь про платье. У нее кожа телесного цвета, как у нас. Давайте у нее сама коричневого цвета, как тортик шоколадный. Бокова коротенькие шоколадного цвета. И как будто полита клубничным каким-то кремом и клубнички. Такая вот лопси у нас. Теперь про ее аксессуары. Самый главный аксессуар, я думаю, это самый главный, это ее мишка. Он сам вот такого, как бы сказать... Э белого цвета, но не могу сказать, что это белый, немного темнее, и с розовыми вот такими вот щечками и ушками. Черные глазки, конечно же. на щечках есть розовые, здесь не видно по камере, вот такие вот розовенькие кружочки, такие же самые, как раз по щечке. И розовый носик здесь тоже не видно. Далее мой самый любимый аксессуар, это шоколадка она как будто э, ну, э, откусана уже вот. сама она э, коричневого цвета сзади сеточку а здесь какие-то э, пластиночки здесь какие-то цыплятка намалеваны э, вот такая серия аг э, сзади как джинсы и спереди что-то там написано э, это вы подумали наверное что это обычное сердечко нет это мисочка в форме сердечка. Здесь маленькая сердечко, как поставочка. Само это. Шоколадный вот такой вот крем. Шоколадный. Вот. Также есть ванильные палочки. Здесь была, была надпись Ванильные палочки. Я ее, то не знаю, где поделала. Она отпала. Просто у меня сама это тоже белого цвета коробочку. И с розовым бантиком и шоколадные палочки время прошло ну, надеюсь вам э, ну если у нас уже остался час я э, вам могу рассказать про некоторые еще вещи подождите минуточку вот у меня есть я их сама напечатала нашла в интернете это на тему темы монстр хай вот такие визитки с разными персонажами. Я напечатала, где-то у меня еще Спектры есть, там э, Лагун, там Фрэнки, клаура Вот Руля, я ее разрисовала уже. Здесь э, первая визитка написана. Имя, э, телефон, лучшие друзья, э, лучшие друзья, вроде бы. Э, твоя надпись в скайпе, email, и... Э, Дополнительная информация. Здесь нарисован Турлай. Далее вторая визитка не разрисованная. Это Эбби Бонни Мебайл. Тоже так же само растошеван, как и в Турляй. И третья визитка тоже не разрисованная. Это у меня Клео. Она может быть у вас разрисованная, если у вас в принтере есть краски, которые расрисованы. Просто у меня нет красок, и почему у меня черно-белые выходит? Ну, такой у меня рассказ был про взетку Мамстраха и про Лала Ловси -ла сладкоежку. Самую прикольную, как на меня, девочку. Ну, надеюсь, вам понравилось тоже. Папа. па, -па.